гидравлические испытания трубопроводов системы теплоснабжения давлением 1,25 рабочего Испытания системы требуют от нас правил. Испытания проводятся ежегодно рабочим давлением 1,25. В правилах написано, для каких видов системы отопления какое давление необходимо применять. Если у вас отопительные приборы чугунные, то вы давите давлением не более 6 кг сил на сантиметр квадрат. Если у вас стальные отопительные приборы до 10. Проведение гидравлических испытаний позволит вам в летний период выявить ваши слабые места. Если повернется трубопровод, и вы зальете его холодной водой в квартиру, подвал. Не так страшно, как если зимой и кипятком. Именно для выявления слабых мест системы. А наши системы уже проработали достаточно долго. Правилами предусмотрено, что если у вас э, были жалобы по каким-то стоякам, что вы должны снять отопительный прибор. И межотопительный период его промыть сам. Отопительный прибор. Не просто систему, а именно отопительный прибор отдельно.